Вот сколько времени ты выделяешь на себя любимого? Это история о том, как я потратил 7000 на массаж, и этот массаж принес мне почти 6 миллионов. Я честно, я до сих пор в шоке. Как это устроено? Я побыл с собой и задавал себе один вопрос. А что меня порадует по-настоящему на следующей неделе? Это было в воскресенье. У меня пришла в голову классная идея. С утра я пришел на планерку, передал задачи коллегам, и уже через 1,5 недели мой счет просто ломился от денег. У меня никогда столько не было в жизни вообще. А как конкретно я сделал 6 миллионов? Просто сходив на массаж, подписывайся и смотри в профиль.